Как же умер на самом деле Шехзаде Мехмед? Могла ли Махидевран быть виновной на самом деле в смерти Мехмеда? Дружил ли Мехмед с Мустафой? И как на самом деле умер юный принц? Какие отношения у него были с отцом и что про него говорил народ? Давайте разбираться. В 1521 году родился Мехмед. Он был первым ребенком у Хюррем и Сулеймана. После того, как Хюррем родила Мехмеда, праздник был во всей столице. Полили из всех пушек. Сулейман был вне себя от счастья. Этим, конечно, он задел Махидевран, так как при рождении Мустафы такого праздника Сулейман не устраивал, да и в то время он не был султаном. Все было скромно и тихо. Хюррем стала любимой наложницей Сулеймана после рождения Мехмеда. Султан с ней больше не расставался. Мальчик рос слабеньким и болезненным, за ним все время наблюдали лекари. Малыш часто плакал и беспокоил этим родителей. Мехмед получал самое лучшее воспитание и образование. Сулейман не мог нарадоваться на сына. Казалось бы, так все хорошо и сладко. На самом деле Мехмед практически никогда не огорчал своего отца. Он рос покладистым, сообразительным и смелым мальчиком. Что касается дружбы Мехмеда и Мустафы, то тут, скорее всего, ее не было, так как разница в возрасте давала о себе знать. Когда Мустафа уехал в Манису, ему было 18 лет, а Мехмеду – 11, да и мир был невозможен, так как матери были врагами между собой, и не все так ладно было у детей-соперниц, как показали нам в сериале. Это, скорее всего, сказка. На самом деле, война между султаншами была жестокой, так как на кону стояли жизни их детей. И дети между собой просто не общались. Пока рос Мехмед, главным наследником был Мустафа. Он являлся первым и поэтому уехал в Манису. В этот санжак уезжали прямые наследники на трон, так как именно Маниса была самым близким санжаком, и уже много лет все султаны были губернаторами именно этого места. Шехзаде Мехмед очень поздно отправился в санжак, в 20 лет, и место для его пребывания была Маниса. Этим самым он подвинул своего брата Мустафу, точнее не он, а его отец. Этим самым была поставлена точка в борьбе Мустафы за престол. По крайней мере, пока жив Мехмед. Это был очень сильный удар для Махидевран и Мустафы. К сожалению, Мехмед так и не успел обжить свое законное место и обрести детей. Он практически сразу отправился в поход с отцом на остров Корфу. После чего несколько лет он отправился в новый поход, но уже со своим братом Селимом, на Буду. В 1542 году в честь победы Белграда Шехзаде отправились в столицу. 31 октября они праздновали победу в Манисе, там же был и Мустафа. А вечером этого же числа Шехзаде Мехмед упал в обморок от жара. Его сразила оспа. Через неделю, 7 ноября, он скончался. Что значит черная оспа? Это инфекционное заболевание, которое передается от человека к человеку. Возбудителем болезни является вирус вариола. Симптомами заболевания являются высокая температура, головная боль, сильные боли в спине, слабость, ухудшение общего состояния, везикулезная сыпь на теле и внутренних органах. Черная оспа – это очень тяжелая болезнь, смертность от которой среди невакцинированных групп населения достигает 30%. Черная оспа – это очень заразное заболевание, как, например, корь или ветрянка. Она может передаваться по воздуху или при прямом контакте с выделениями из пузырьков, рассеянных по всему телу больного. Один больной человек оспой может заразить до 20 человек, не получивших прививки. Распространение болезни можно уменьшить путем вакцинации населения, изоляция больных и дезинфекции их вещей, что в те времена было практически невозможно. Если вовремя распознать первые признаки черной оспы и изолировать больных, то можно остановить распространение заболевания. Форма сыпи, характерная для этой болезни, напоминает волдыри или пузырьки черного цвета, наполненные мутной жидкостью, отсюда и название.
Черной оспой болели до 1977 года, и именно в этом году был зафиксирован последний случай заражения. В данный момент эта болезнь уничтожена с помощью вакцинации. По сериалу мы видим, что именно Махидевран заразила Мехмеда, но как мы видим, что эта болезнь была нереально заразной, к ней боялись притрагиваться, и султанша просто бы не смогла найти никого, кто пошел бы на такое дело, даже под страхом смерти. Также есть предположение, что Мехмед не мог заразиться ей, так как он не выходил из своего санджака, и причина смерти могла быть в другом. Но это не так. Шехзаде необходимо было общаться с народом, и он покидал свой санджак, даже взять тот период, когда он возвращался с похода. Инкубационный период этой болезни 1-2 недели, так что заразиться он мог и, скорее всего, заразился. В то время очень хорошо различались симптомы этой болезни. Не понять ее мог только слепой. После того, как Сулейман узнал о смерти своего сына, он приказал его привести в столицу, и Синан построил для него мечеть, где и был похоронен Мехмед. Над его могилой Сулейман приказал поставить трон. Этим самым он дал понять всем, что именно Мехмед должен был стать султаном, и именно его Сулейман любил больше всех. Да, это было несложно понять, так как все в народе были уверены, что Мехмед был новым правителем. О нем отзывались хорошо не только простой народ, но и янычары. Они говорили, что он сильный, храбрый, умный и уравновешенный человек, который в свои 22 года смог показать себя в походе, в правлении Манисой, где он строил мечети и водопровод, так как там была проблема с водой. Он был сильным шехзаде, стал бы сильным султаном. После похорон Сулейман сказал слова, которые всем дали понять, кто такой Мехмед для Сулеймана. Он произнес: «Самый выдающийся из всех шехзаде мой султан Мехмед».